Сердце бьется не спеша, я иду еле дыша. Затаился взгляд, чувства напряглись, душа болит, болит, сердце томно тяжесть бороздит. Я иду подле тебя, затаив дыхание, взгляд понимаю, и от этого болит. Порвалась струна, меня знобит, холод пляшет подле ног, сердце бьется тихо вновь, заглушенное дождем. Ждал одно, а надел ярмо чужое, и теперь болит. В одночасье я один. Лишь вчера я ощутил нужное тепло, то, что может быть моим, но оно ведь не мое, и теперь болит. Слезы льются, не спеша, в одиночестве души, их не видно в темноте, в ней лишь я один. И опять хочу я вновь ощутить твое тепло. Я соврал, все прочувствовал, понял, все равно солгал. Ждал ведь я другого, ждал я луч, ощутил тепло огня, и теперь знобит меня. Кто ведь знал, что так бывает? Нет покоя, сердце стонет, нет мне сна, нет мне сна. Слезы снова проглочу, попытаюсь, отпущу. Нет теперь тепла, нет тепла, нет тепла. И лишь порвана струна, снова шрам на сердце, снова стынет сердце, ожидая света, луч, помесь огня. Я не знаю, как дышать, боль снова, опять. Слезы стынут на щеках, два ручья, ему, тебе, мне опять так сложно спать, больно и дышать.